По итогам этих беспорядков, в результате которых было сорвано заседание Верховного Совета, в результате которых, вот красавчик в зеленой майке, обратите внимание, 30 минут назад задержан, я скажу об этом тоже. В результате этих беспорядков Верховной Ради было сорвано заседание Верховного Совета. В результате 50 тысяч человек, военнослужащих, находящихся в зоне антитеррористической операции, не смогли, не могут на этот момент э, принять участие в выборах Верховный Совет. Сегодня с утра имеет место обращение военнослужащих органов вооруженных сил МПД, главы Верховного Совета к президенту Украины с тем, чтобы созвать мне очередную сессию для того, чтобы дать возможность тем патриотам, которые находятся на фронте, проголосовать. И я спрашиваю вас, кто настоящий патриот? Тот, кто на фронте, или те, кто тут машет цепями? И к этим уже патриотам у меня нет э, другого действия, как жесткого противления э, этим бандитам.